Всем привет! У меня есть часы Samsung Galaxy Active 2 на 44 мм, нержавеющая сталь. Покупал я их где-то в свое время за $350. Так вот, в комплекте шел кожаный ремешок, вот такой, и силиконовый, оригинальный. И прошло уже практически 2 года, ремешок силиконовый уже нужно было менять. И я заказал с Китая очень много ремешков. Вот такой ремешок, а-ля миланское плетение, силиконовый ремешок, то есть точно такой же, как оригинальный, только из Китая. И самый главный ремешок, это, конечно же, вот такой плетеный ремешок а-ля Apple Watch. Так вот, сегодня я вам расскажу, стоит ли вообще рассматривать данные ремешки, какие нюансы вы должны знать перед покупкой ремешков и так далее. Расскажу свой опыт использования, какие нужно покупать, какие не нужно покупать, и что у меня произошло с рукой, когда я надел китайский ремешок, вот такой силиконовый. Давайте приступим. С вами канал Техноум, поехали! Первоначально хочу заметить, что оригинальные ремешки всех часов очень и очень качественные. То есть у данных ремешков есть покрытие, которое уходит практически после 2 лет. Если мы возьмем китайский ремешок, то вот это покрытие а-ля Soft Touch уходит примерно через месяц. И качество исполнения оставляет желать лучшего. Да, они стоят $2. Да, вы можете купить их 100 штук. Но я заметил у себя такую вещь, что у меня во время использования неоригинального китайского ремешка, вот тут вот, где находится сам ремешок, происходит, можно сказать, раздражение, ожог. Очень и очень сильный. Действительно, я даже мазал кремами специальными и так далее. То есть, действительно, есть ожог. И я все-таки китайские ремешки, у кого чувствительная кожа, не советовал бы покупать. Я имею в виду силиконовые ремешки. Также я не советовал бы покупать ремешки, у которых нет вот такого отверстия. Что это такое? Это когда вы застегнули ваш ремешок, и вам нужно один конец ремешка продеть в это отверстие, вставить, чтобы ваша рука фиксировала данный ремешок. Если у вас тут тренчик, вы заводите ремешок в тренчик, и данный ремешок у вас всегда выходит из тренчика. Всегда у вас происходят проблемы. Всегда у вас может раскрыться сам ремешок. Это очень большая проблема, действительно так. Когда вы заводите внутрь ремешка один конец и тем самым фиксируете рукой, это, на мой взгляд, намного лучше, чем был бы тренчик. Теперь по поводу оригинального кожаного ремешка. Это крутое решение, это решение дышит и действительно выглядит все это круто. Но вам нужно всегда снимать часы во время плавания, во время мытья рук. Если вы думали принять душ, вам также нужно снимать ваши часы, что я не сильно люблю. Я как надел часы, так снимаю только их для зарядки. Все. Давайте же посмотрим ремешки, которые мне пришли из Китая. Начну с самого главного. Самый крутой ремешок, который я использую сейчас всегда. И который мне нравится просто изумительно. А-ля Apple Watch. Вот такая вот резинка, плетенка. То есть этот ремешок, можно сказать, универсальный. Но как подобрать размер? Если вы заходите на AliExpress, ремешок стоит $2. Кстати, это $2 стоит. Этот китайский силиконовый $2 стоит. Миланская петля $2 стоит. И это $2 стоит. Плюс-минус чуть-чуть меньше. Чтобы вы понимали, у нас в Беларуси данные ремешки стоят. Миланская петля $15 плюс-минус. Вот этот ремешок у нас стоит где-то $10, то есть, чего я говорю в долларах, потому что это единая валюта, чтобы всем странам можно было перевести. Я вам скажу, 35 рублей белорусских вы не сможете перевести, то есть вы должны понимать. Так вот, данный ремешок
очень мне понравился. Почему? Во-первых, тут нет никаких застежек. Во-вторых, он растягивается, и вы можете подобрать размер под себя. От него нет раздражения. То есть это фактически тканевая резинка, которая пропускает воздух. И наша рука, наш ремешок дышит, что очень и очень круто. Тем более данный ремешок не расстегнется. Как я говорил ранее, тут нет никаких застежек, что очень удобно. И его очень удобно снимать. То есть вы взяли за руку, просто потянули ремешок с часами, и часы наши снялись. Круто, круто. Этот ремешок находится в топ-1 всех ремешков, которые сейчас я вам покажу. То есть этот ремешок я однозначно советую к покупке. Теперь второй ремешок, который я советую к покупке, это вот такой ремешок. Это тоже синтетический ремешок, но он дышит, как и тот ремешок. Почему? Потому что у нас тут есть ткань. Резина у нас, как вы знаете, не дышит. Чем тут дышать? Нечем. Так вот, этот ремешок тоже дышит. Но многих людей отталкивает от покупки, конечно же, фиксация данного ремешка. Тут есть 1, 2, 3, 4, 5 липучек. Держат они восхитительно. То есть вы можете данный ремешок использовать практически 2 года без каких-либо проблем. Потом из-за частого снимания данного ремешка, то есть липучки у нас срывают волокна, которые находятся на ремешке, и липучки уже не так сильно держат. То есть на 2 года данный ремешок хватит. Это очень и очень хороший результат. Тем более он выглядит достаточно неплохо на руке. Это топ номер 2 моих ремешков, но есть нюанс, про который я сейчас вам рассказал. Это липучки, но на 2 года вам хватит. Если у вас часы заряжаются раз в день, на 2 года, наверное, вам не хватит. Но если часы заряжаются примерно раз в 5 дней, 7 дней, пожалуйста, используем без каких-либо проблем. За 2 года любой ремешок вам надоест, вы его выкинете, закажете другой за $2 и будете использовать. Так, это топ номер 2. Теперь перейдем к миланскому плетению. Как я говорил ранее, у нас в Беларуси данный ремешок стоит очень и очень дорого. Первое, что хочется отметить, данный ремешок выполнен из металла. Круто ли это? Да, это круто. Это нержавеющая сталь. И все выполнено на достаточно хорошем уровне. Вот эти ушки у нас выполнены из алюминия. Также мы тут видим магнит, с помощью которого вы и фиксируете данный ремешок. Магнит мощный, скажу сразу, многих отталкивает данный магнит. Он мощный, он хороший, но если вы используете данный ремешок, например, в ночное время, то есть вы спите с часами, то данный магнит всегда у вас будет уходить. Повернули вы руку, зацепили за подушку, магнит уходит. И, можно сказать, ремешок не подходит. Вам нужно снимать часы. Это первый нюанс. Второй нюанс. Во время долгого использования натирает вашу руку торцы данного ремешка. Про что я говорю? То есть вы надели ремешок, используете, загиб идет руки, и все-таки у вас натирается. Это когда вы используете его очень и очень долго. Вы должны понимать, что ремешок очень красивый, если вы надели, например, на 1 раз. То есть поменяли ремешок простой, надели этот, вышли на какое-то мероприятие, потом пришли домой, сняли и все. Я только использую так данный ремешок, потому что в повседневной жизни, то есть на постоянной основе, данный ремешок не можно использовать. Да, он качественный, да, он долговечный, потому что все это не будет у вас ржаветь. Но все-таки он не сильно подходит для постоянного использования. Но за $2 данный ремешок просто восхитительная покупка, потому что Алиэкспресс просто рулит. Так вот, я практически рассказал вам все
полностью нюансы про ремешки. Все ремешки практически у меня тут присутствуют, но вот это просто суперское решение, которое придумала компания Apple. Это действительно очень крутое решение, и вы должны понимать, что за $2 вы данный ремешок проносите, плюс-минус 2 года, потому что потом он вам надоест. Потом вы надумаете купить себе в другой расцветке данный ремешок и так далее. То есть это вы должны понимать. Вот такие дела. Конечно же, оригинальные ремешки намного лучше китайских аналогов, но переплачивать $30 за оригинал я не вижу смысла. Вы можете купить таких 15 ремешков и менять их каждый день. Вот такие дела. Кому понравилось видео, ставим лайки, подписываемся на канал. Всем спасибо, всем пока.